вечер. Нахожусь на даче. Пришло время показать свою наработку по станку. Вот, ну, он стоит, столешницу я уже сделал. Вот, с кареткой. Значит, получится у нас такая вот штучка. Значит, вот он диск алмазный. Вот, сейчас подключил пусковой конденсатор, и он рабочий конденсатор. Сейчас будем запускать, что у нас получается. Ну, в принципе, я-то уже запускал, но сейчас еще покажу. Так, запускаем. Вот так вот работает. Переменная передача вот здесь. Ну, в общем, вот он сам диск. Вот. Выключаем. Вот так вот работает. В принципе, нормально все получается. Вот, ну, небольшая доработка будет по значит, двигателю. Чуть-чуть мы его еще откорректируем. Вот, ну вот, в общем, даже ремень вот немножко, можно сказать, что да не, нормально, ничего. Так, станок сейчас делал кожух. В общем, вот так вот получается. Здесь подводка для воды будет. Вот сейчас я покажу. Значит, вот кожух сам. Что я сделал? В общем, приварил такие ушки с отверстиями. Соответственно, вот здесь вот у меня гаечки приварены. Вот здесь вот, вот здесь вот гаечки приварены. Вот. На 10 такие вот болтики вкручиваем сюда сразу через гаечку. Так, кнопку вынес сюда, сюда опустил 3 кабеля, и вот здесь вот у меня крышка там внутри. Крышка закрывается. Здесь стоят 2 конденсатора, пусковой и рабочий. Вот. Ну все, осталось покрасить, в принципе. Пока все. Дальше столешница. Здесь отверстия. Вот эти вот 2 конденсатора, они вот здесь вот. И вот крышечкой я их закрываю. Вот так раз, и мы закрываем. И все. Значит, как только я их поставлю, я вот такую вот резинку, 2 резинки вот так вот поставлю. Вот, ну от воды, чтобы туда не попадало. Так, ну в общем вот так вот. Получше результат. Так, в общем, покрасил. Тут все сделал. Тут сделал, короче, рожки такие. Ну, это под воду. В общем, диск, все нормально. Так, теперь дело за столешницей. Ну, сейчас еще разок запустим. Глянем, что у нас и как. Так, нажми на кнопку, получишь результат. Дай дорогу, все нормально. Так, в общем, вот так вот пилил, пробовал. Сейчас посмотрим еще раз. В принципе, можно, если получится.
Отлично. Так, продолжение следует.